более подробно расскажу, что может быть с вашим двигателем. А там вы предпринимаете сами, как с этим разбираться. Значит, смотрите, ребята, в первую очередь, если у вас в этой части слышен стук двигателя, обязательно посмотрите уровень масла, в каком состоянии масло. Если оно плохое, замените его. Никогда не жадничайте на масло, купите лучше хорошее масло, очень хорошее масло, вот, и замените, даже если оно дорогое, ничего страшного с этим не будет. Смотрите, ребята, по маслу мы уже разобрались насчет масла, да? Теперь смотрите, что еще хочу добавить. Если ваш двигатель, начнем с того, что вы его не убивали, не летали на нем, там, я не знаю, там, не устраивали гонки, а просто ездили. Он накатал там приблизительно 15 тысяч и уже начинает где-то подсокивать. Это не вот тут происходит в самом цилиндре. Значит, что мы делаем? Все очень просто. Некоторые еще рассказывают, что проблема может быть и в самом стартере. Некоторые правы, действительно, потому что я смотрел одного умника на YouTube-канале, который рассказывает, что стартер не может стучать. Это бред полнейший, потому что в стартере стоит специальная пружина, которая не дает, скажем так, стартеру крутить двигатель во время работы его. Вот. И он может постукивать. И именно когда стартер выходит из ладу, он начинает клепать мозги. Нужно смотреть именно пружинку, та, которая в середине, та, которая прилегает, ну, грубо говоря, втягивающая, да. Стартер у нас крутит, и некоторые рассказывают вот такого. У меня на моем вайпере была такая проблема. Было то, что стартер иногда крутил вместе с кикстартером. Поэтому, ну, то бишь, когда вы заводите движочек, у вас стартер начинает крутить вместе с вашим кикстартером. И потом только исчезает это постукивание, когда заводится двигатель. Это зачастую очень маловероятно, но тем не менее на стартер можно все-таки обратить внимание. Но это при мизерном, скажем так, при мизерной обстановке. Значит, смотрите, когда вы услышали стук, и у вас двигатель не такой уже и старого образца мотоцикл, да, вот, либо вы новый двигатель купили, и вы уже накатали там примерно 10-15 тысяч, ничего страшного в этом нету, поменяйте масло, и в саму часть нижнего движка лезть не нужно. Проблема у нас зачастую проходит вот здесь. Значит, давайте рассмотрим, какие нюансы могут быть. Если у вас цепной, значит, в первую очередь на цепном движке нужно обратить внимание на верхнюю часть. Верхняя часть распредвала, нужно посмотреть коромысла, распредвал нужно посмотреть, в каком состоянии клапана обязательно, вот, и посмотрите, что у вас с пальцем вашим поршнем. Поршень разбираете, вынимаете кольца, вот, и сам поршень без колец всовываете в цилиндр и посмотрите, не ходит ли он по бокам. Если хоть немножечко, хоть чуть-чуточку он ходит по бокам, гуляет в цилиндре, хоть малейшие есть какие-то колебания, немедленно заменить либо цилиндр, либо поршень. Это зачастую те двигатели, которые уже накатали около 20, 30, а то и 40, а то и даже 50 тысяч километров. Это относится к тем мотоциклам, которые, скажем так, ну, не были в режиме форсажа. Если был в режиме форсажа, постоянно на работу мотался там при скорости 100 км в час, и это уже 20 тысяч, там 15-20 тысяч, то да, тогда вы можете железно заходить и смотреть ваш цилиндр. Вот. Ну, все равно, если вы что-то переживаете, значит, заходите, обязательно смотрите, в каком состоянии палец, в каком состоянии поршень. Опять же, повторюсь, поршень, снимаем кольца. Вот, снимаем кольца, вставляем цилиндр сам, смотрим. Если поршень не болтается, значит, все нормально. Если поршень немножко ходит, значит, замена либо поршня, либо же цилиндра. Ну, можно еще раз точить, если у вас есть специалист. Дальше. Если с этим разобрались с поршнем, разобрались с пальцем, все поменяли, палец поменяли, все как следует, все четенько, красиво стоит, определите обязательно внимание на верхнюю часть цилиндра. Переверните ее, посмотрите, в каком состоянии прилегают клапана. Какие они. Если клапана, к примеру, у вас идут слизанными, да, вам немедленно нужно заменить. Почему? Потому что проблема зачастую бывает еще и в клапанах. Сейчас я попробую найти клапана, я вам покажу, какое отличие между ними может быть.
Ну, это зачастую, ребята, это, ну, чаще всего тоже клапана очень большую роль играют, очень большую роль. А почему бывает и цокает? Смотрите, у меня в руках сейчас клапана от этого движка, потому что я недавно менял. Вот я держу меньший клапан, вот он у нас. Если хорошо, камера сейчас сфокусируется, если хорошо присмотреться на этот клапан, вот, на этот клапан хорошо присмотреться, то он, в принципе, еще как бы походит, потому что нужно просмотреть, скажем так, камера не фокусируется, просмотреть, насколько слизанный вот сам клапан. Если у вас клапан еще более-менее, он еще походит, вот. А вот этот вот клапан, второй у меня, вот второй клапан, он у меня уже слизан. Вот, тут можно заметить, что уже слизано, и поэтому этот клапан, ну вообще я два клапана поменял. Вот, обязательно нужно определить внимание еще и по клапанам. Вот, камера сфокусировалась, видите, насколько уже выработка пошла. Если возьмем этот клапан и этот клапан, присмотритесь, насколько выработка, сколько там. Вот клапана обязательно нужно менять. Нужно менять, но это тогда, когда вы уже накатали там около определенной там части, ну я не знаю, там, ну 5000, ну вот от 5000 там можете уже менять. Если вас цокает, возьмите просто, не парьтесь и выставите себе клапана по зазорам. Вот здесь. Если у вас зазоры выставлены правильно, вы все выставили, и тем не менее у вас цикатит, это именно на движке, у которых цепные, вот, то обязательно меняем распредвал и коромысло. Вот, если, ну это верхнее, да, верхнее положение распредвала. Если у вас нижневальный, как вот у меня, нижневальный, то обратите внимание обязательно на коромысла в самой подушке, насколько они сидят, не ходят ли они туда-сюда, насколько сильно они ходят. Вот, не ходят ли они вообще, ну вот надо посмотреть в каком состоянии. Если все нормально, все хорошо, все красиво, значит туда лезть не нужно. Обратить внимание, снимаем цилиндр полностью. Это, еще раз повторяю, на нижневальном двигателе. Вот, с нижним распредвалом. Снимаем полностью движок. Цилиндр, я извиняюсь. Снимаем цилиндр. И вот с этой стороны, вот здесь у нас, видите, там стоят у нас нижние коромысла. Вот на них тоже обращаем внимание обязательно. Нижние коромысла нужно будет в любом случае заменять, если там есть хорошая выработка. Это вы можете зайти к специалисту в магазин, и он вам скажет, да, выработано, и немедленно менять. Вот. Дальше переходим. Смотрим дальше. Если вы в нижнем части цилиндра поменяли коромысла нижневальные, вот, вы можете посмотреть шпильки толкателей. Шпильки толкателей, они зачастую разные. Вот есть такие. Подбирать их обязательно тоже нужно, потому что они есть длиннее, есть меньше, там от зависимости от кубатуры. Берете шпилечки такие, они находятся у вас здесь, вот, они толкают у вас клапана, они находятся здесь. Вынимаете эти шпилечки и смотрите. Если они в плохом состоянии, значит немедленно под замену. Если в хорошем состоянии, а именно вот эти вот части проверяете, не погнутый ли он, все ли в порядке, значит дальше ставим на место и продолжаем. Если после этого у вас дальше продолжается цоканье, и вы не можете понять откуда, значит делаем такую процедуру. Слушаем очень меня внимательно и делаем процедуру ту, которую я вам рассказываю. Берете клапана полностью, значит у вас по зазорам, да, стоит, то бишь клапан сам, и когда вы за него беретесь, вы выставляете там определенную точку, и клапан у вас немножечко еле-еле гуляет. Так вот, чтобы проверить, вот у меня, к примеру, у меня сейчас клапана закручены, у меня зазоров нету. Почему? Потому что проблема состоит в цилиндре. Я объясняю, как это проверить. Берете, откручиваете полностью гаечку и пальчиками, либо плоскогубцами немножко подкручиваете так, чтобы оно уже прям вдавило
вдавило. Но полностью приподнятых клапанах, когда у вас клапана приподнятые, они вдавлены. Вот, берете и прикручиваете немножечко. Сам болт регулирующий прикручиваете, чтобы он полностью соприкоснулся с клапаном. Полностью. Не надо его силой прям вкручивать, просто чтобы хорошо соприкоснулся. Закручиваем. И так же самое здесь. Собираем крышечку, заводим. Двигатель работает, даете немножко оборотов нормальных так. И чтобы двигатель хорошо прогрелся. Как только начинает прогреваться, через время он опять начинает цокать. Вы опять снимаете крышку, только в защитных перчатках, и проверяйте. Если они у вас опять ходят немного, сами уже, вы вроде закручивали их на холодную, они у вас начинают ходить. Поздравляем. Это проблема с цилиндром, как и у меня. Зачастую цилиндр и нижние овальные с той стороны я вам показывал коромысл. Вот их немедленно нужно менять. Почему? Объясняю. Потому что клапана, если двигателю свыше 10 лет, еще раз говорю, если двигателю свыше 10 лет, можно и за 5 лет убить. Ну, я имею в виду, что если двигатель у вас не в коротком, скажем так, времени, да, отъездил, а уже хорошее время прошло, там 10 лет, 5-10 лет. Вот, клапана понемногу убивали цилиндр. Сколько их там меняли, неизвестно. 1 раз, 2 раза, 3 раза. Они понемножечку убивали цилиндр. Там, где они, ихние, получается, присадочные, да, вот, присадочные ихние места клапанов, они со временем уже убиваются. И поэтому нужно менять цилиндр, как в моем случае. Почему я закрутил, а не выставил как надо. Когда у вас клапан поднимается, да, и вы выставляете все по зазорам, вроде все нормально, вроде вы все выставили, клапана новые, там все вы поменяли, все у вас красиво, а все равно двигатель цокает, именно верхняя часть, и при нагреве, когда он в холодную цокотит, тогда разбирайтесь, полностью меняйте палец, поршень, все, как я вам объяснил. Но если у вас, к примеру, на холодную цокота нету, но на горячую начинает цокотеть, вот, и вы подкручиваете клапан, как я вам объяснил, такую делаете операцию, и у вас такая вот причина, надо менять цилиндр, как и мне. Почему? Потому что у меня подстароватый цилиндр, вот, 2006 года выпуска сам движок. Представьте, за это время, сколько оно уже отъездило, сколько на нем рвали, ездили, вот, и поэтому обязательно нужно взять и поменять полностью весь цилиндр, полностью весь. Тогда цилиндр, помимо еще того, цилиндр и нижнее коромысло, тогда у вас больше цокота никогда не будет. Вот и все. Ребята, задаем вопросы, не стесняемся. Вот, я обязательно на них отвечу. Всем всего хорошего, папа.